Мечтала девочка о рыцаре, он ей по книгам был знаком, а повстречала парня рыжего на танцах в клубе заводском. И от него она услышала: ты не смотри, что я такой. Ведь я не рыжий, я не рыжий, не рыжий я, а золотой. Они успели только встретиться, она простилась и ушла, а в голове все время вертятся его лукавые слова. Ты подойди ко мне поближе и будь поласковей со мной. Ведь я не рыжий, я не рыжий, не рыжий я, а золотой. Промчались дни, и вот подружкам она сама уж говорит: ведь у него же не веснушки, а брызги солнечной зари.